Нудистские пляжи, явки и пароли. Мы уехали в Созополь. И сейчас мы в Созополе. Старый город Созополя. Все на горках, так как мы любим. Ребята, мы в Несебре. Мы, правда, еще не нашли ночлег, но я думаю, что это не проблема. 9:30 ночи, это 6-я гостиница. Надеюсь, что на ресепшене тут есть люди. И да, нам повезло увидеть солнечный берег внутри и снаружи. Мы видим, что куры, овцы, люди, все смешались в этом селе. А ведь так красиво в интернете рекламируют купить здесь недвижимость. В Старозагоре современный лифт для авто. Проезжайте мимо Старозагоров, проезжайте. И это сумасшедшее просто озеро, ну просто класс. Ребята, привет! Это вторая часть нашего путешествия. Мы приехали в Бургас, а потом... В общем, ребят, хотели мы покататься на лодочке, но нам сказали, что только завтра утром в 11:30. И мы уехали в Созополь. И сейчас мы в Созополе. Бургасский залив – самый большой залив на болгарском побережье Черного моря. Его длина составляет почти 45 километров, а глубина 25 метров. Помимо Бургаса на заливе расположены города Несебр, Ахилой, Поморье, Черноморец и Созопол. Мы побывали в двух – Созопол, который находится в южной части залива, и в Несебре, который находится в северной части залива. В 34 километров от Бургаса у подножья Странджи на живописном скалистом полуострове аккуратно расположился город Созопол, который граничит на севере с муниципалитетом Бургас, на западе с муниципалитетом Средец, на юге Малко-Тырново, на юго-востоке с муниципалитетом Приморска, а на востоке с Черным морем. Созополь является административным центром и принадлежит Бургасской области. Кроме самого Созополя, в него входит город Черноморец, а остальные деревни – деревня Равадиново, деревня Зидарово, село Варшило, село Инжи-Войвода, село Присад, село Равногора, деревня Атия, деревня Крушевец, село Габар, деревня Розен. Из 51 километра береговой линии 17 километров занимают песчаные пляжи, поэтому плотность населения в муниципалитете Созопол более чем в 2 раза превышает среднюю по стране и чуть более чем в 2 раза выше средней по Бургасской области. Число жителей составляет 13 400 человек. Почти половина из них проживает в 2 городах на территории Созопольского муниципалитета, а остальная, чуть больше половины, проживает в 10 деревнях муниципалитета, 9 из которых расположены в основном в южных районах муниципалитета Странджа или на его северо-восточных окраинах. В самом Созополе проживает около 5000 человек. В муниципалитете проживают болгары, турки, цыгане. С большим количеством последних находятся в селах Розен, Зидалово, Крушевец, Равногора, Равадиново. Климат в Созополе и регионе находится посредине между влажным субтропическим и среднеземноморским, с относительно теплой, но сильно ветреной зимой, средняя температура января плюс 6 градусов, и продолжительным теплым летом, средняя температура июля плюс 27 градусов. Скорость ветров зимой вдвое превышает среднюю скорость по стране. Район характеризуется малым количеством осадков и продолжительной засухой. Здесь круглогодичная высокая влажность воздуха. Имеется станция скорой помощи в Созополе, а во всем муниципалитете предоставляется сервис медицины только медицинскими учреждениями амбулаторного лечения, но стационарное лечение оказывают больницы в областном центре Бургаса. В общем, старый город Созополя приблизительно такой же, как старый город Пловдива. Все на горках, так как мы любим. Морской порт Созополя используется исключительно как главная пристань для яхт, для туристических поездок и как рыболовецкий порт. Общественный транспорт до городов Бургаса или Софьи обеспечивается автобусами или микроавтобусами с автовокзала Созополя, который расположен между старым и новым городами. По панорамной дороге Е87, которая проходит между городами Констанца, Варна, Бургас, Малко-Тырново, Стамбул, можно легко добраться до назначения.
Туризм является ключевой экономической особенностью Созополя, но также есть производство пищевых продуктов, в основном переработки рыбы и производство древесины и изделия из нее. В Созополе имеется 2 детских сада. Один детский сад есть в Черноморце, и по одному детскому саду есть в селах Крушевец, Равногора, Атия, Задирово. В самом Созополе имеется 1 начальная школа, и еще по одной находится в Черноморце и в селах Розен, Крушево, Равногора. В муниципалитете имеется футбольный клуб, клуб по гребле и клуб по бодибилдингу. В городе есть дом культуры, дом пенсионера, галерея искусств, археологический музей и архитектурно-исторический комплекс. А вы знали, что Болгария – это страна любителей нудистских пляжей? Я, конечно, не в курсе, но прочитала интересную статью на тему. И если вы что-то об этом знаете, там, жители Приморского побережья, напишите поподробнее в комментариях. Пока что выдам явки и пароли по пляжу. Нудистский пляж Созополь расположен на краю города в его южной стороне. Пляж чистый, песчаный. В нудистской части пляжа лежат большие камни. На пляже у отеля «Селена», который находится на юге Созополя, большинство загорает топлес. Пляж «Селена» прекрасно подойдет для начинающих нудистов. Мы прогулялись по городу, надышались морским воздухом. Прожив более 30 лет в стране, где есть 4 моря, меня это особо не впечатляет. Но потратив много сил на пешие прогулки и взбирания на горы, мы проголодались, сейчас подкрепимся и отправимся дальше в путь. Мы переезжаем на северную часть Бургасского залива в город Несебр, и находится он в 37 километрах севернее города Бургас. Старый город расположен на небольшом полуострове длиной 850 метров и шириной 350 метров, соединенным с материком узким перешейком. К западу от него расположены кварталы нового города – Христа Кудев, Младость, Перла, Черноморе 1, 2 и 3 и Аурелия. С античности до наших дней сохранились руины крепостной стены, башни, ворота и рельефы. В 1983 году район старого города Несебр был включен в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Город является административным центром муниципалитета Несебр и сливается с крупнейшим болгарским черноморским курортом «Солнечный берег». Он охватывает 3 города – Несебр, Святой Влас и Обзор, и 14 населенных пунктов – Баня, Юровца, Емона, Козница, Кошарица, Несебр, Обзор, Оризаре, Паницово, Присельцы, Равда, Раковсково, Свети Влас, Тынково. Ребята, мы в Несебре, и мы попали в какую-то сказку. Нам очень тут нравится атмосфера. Старый город, мы в старом городе. Мы, правда, еще не нашли ночлег, но я думаю, что это не проблема. А пока что наслаждайтесь видами. Население Несебра с Солнечным берегом составляет около 15 тысяч человек. Население муниципалитета Несебр составляет 31 тысячу человек, что ставит его на 3-е место среди городов болгарского Причерноморья после Варны и Бургаса. На территории муниципалитета имеется медицинский центр на Солнечном берегу, также поликлиника. Имеется служба здравоохранения в городе Обзор, Святой Влас или Равда и других, входящих в состав населенных пунктов. А в самом Несебре имеется муниципальный дом здоровья, в котором проходят диагностику, лечение, консультации и реабилитации со всеми типами офисов для специализированных практик. По муниципалитету Несебр имеются ветки автобусов, которые проходят по всему муниципалитету практически ко всем населенным пунктам, включая аэропорт Бургаса. Туризм является ведущей отраслью экономики. Он превращает муниципалитет Несебр в крупнейшую туристическую агломерацию на болгарском побережье Черного моря. На его территории расположено 730 гостиниц и почти 3000 частных жилых дома на более чем 156 тысяч мест, 3500 предприятий общественного питания,
а сами жители занимаются сельским хозяйством и животноводством. На территории муниципалитета Несебр действует 21 муниципальное образовательное учреждение, 6 начальных школ, 1 объединенная школа, 1 средняя школа, 1 профессиональная гимназия, 11 детских садов и 1 центр поддержки личностного развития. В городе имеется футбольная команда, карате-клуб, но в муниципалитете есть много различных спортклубов. В городе имеется археологический музей, этнографический музей, художественные галереи в церкви Святого Спаса и в старом городе в конференц-центр Сочи, а церковь Святого Стефана является ярким представителем живописных мастерских, работавших в Несебре в XVI веке. Пляжные ресурсы муниципалитета Несебр являются одним из крупнейших на болгарском побережье Черного моря и составляет 1500 гектаров с общей вместимостью на 140 тысяч пляжных мест. Нудистский пляж Иракли находится в 11 километрах от Солнечного берега и 10 километров от Обзора. Местность Иракли – это почти заповедник. Пляж Иракли находится вдалеке от основных пляжей, поэтому его посещают в основном молодежь. В первой части видео о нашем путешествии я говорила, что заранее мы ничего не планировали. И да, если вы не видели первую часть, посмотрите, она сейчас у вас всплывет и в правом углу экрана. И пока мы гуляли по старому Несебру, мы искали ночлег. И в Несебре есть такая странность. Стоит гостиница, в окнах комнат есть свет, а входная дверь заперта, и ни света, ни людей на ресепшене нет. 9:30 ночи, это уже 6-я гостиница, и мы надеялись, что на ресепшене есть люди. И люди таки там были, но свободных комнат там не оказалось. Мы обошли еще пару гостиниц, и под одной из них был открыт ресторан. Зашли мы в этот ресторан и спросили, как нам попасть в гостиницу, которая над ним. Ресепшен закрыт, и там никого нет. И тогда хозяйка ресторана позвонила хозяину этой гостиницы, тот назвал цену, мы согласились, он сказал: «Ждите, скоро приеду». Хозяйка нас пригласила за стол, спросила, хотим ли мы чего-нибудь заказать, но мы были такие уставшие и уже ничего не хотели. Минут 40 мы подождали этого хозяина, он приехал, оформил нам 2 комнаты, и вот что мы получили за 130 лева. Я была приятно удивлена, потому что было все довольно чисто, была горячая вода, а так хотелось в душ. И самое главное, был шикарный вид из окна и балкона. Большая стоянка, которую вы видите справа, до конца апреля совершенно бесплатно. Так что не стесняйтесь заходить в ближайшие бизнеса или кафе и спрашивать про гостиницы. Ну а мы держим свой путь в село Кошарица и проедем мимо Солнечного берега, который тесно сплелся вместе с городом Несебр. В последнее время на Солнечном берегу круглогодично проживает очень много русскоговорящей публики. Итак, он замечательно выглядит изнутри. Он мне чем-то напомнил город Эйлат на Красном море. Но нам повезло увидеть, как это выглядит, так сказать, за забором. Но если вы приезжаете плескаться в море и валяться на пляже, то, возможно, этого и не заметите. А если покупать недвижимость, то это уже другая история. И пока вы смотрите видео «Ряд за забором», я немного расскажу о Кошарице. Кошарица входит в муниципалитет Несебр, расположена в горах 8 километров к западу от Солнечного берега, 14 километров от Несебра и в 44 километров от Бургаса. Село расположено у подножия горы на высоте 120 метров над уровнем моря и имеет население почти 1400 человек. Сегодня Кошарица интенсивно развивается. А так как я очень люблю горы, леса и озера, а реклама в интернете предлагает много красивых картинок недвижимости в этом селе, мы решили отправиться и посмотреть все своими глазами. Ребята, вы часто спрашиваете, где лучше жить, где купить недвижимость для жизни или инвестиций. Так вот, хочу подчеркнуть 2 пункта. Первый.
пока вы сами не приедете и не посмотрите своими глазами и не поживете в каком-то одном населенном пункте месяца так 3 как минимум, а я вам гарантирую, что только после 6 месяцев у вас сложится более-менее полная картина, вам никто не может ничего посоветовать, потому что все очень индивидуально. Кому-то нравятся горы, кому-то море, кому-то город, кому-то село, а кому-то дом, кому-то квартира, и так можно продолжать до бесконечности. Второе. У каждого свои цели. Пропишите по пунктам всю значимость будущего места и, исходя из этих целей, вернитесь к пункту номер 1. Кошарица построена на холмике, а внизу целая улица, на которой смешались все – куры, овцы, люди с телегами и сеном, кони. В общем, картина маслом. Хорошо, что мы приехали и посмотрели все своими глазами. Не торопитесь покупать недвижимость, она никуда не убежит. Арендуйте жилье и, живя на одном месте, постепенно исследуйте все ваши приоритеты. Уж лучше потерять пару сотен евро, чем десятки, а то и сотни тысяч. Ведь даже для инвестиций надо изучать районы местности. А мы отправились в путь и приехали в Стару Загору. Муниципалитет Стара Загора расположен в юго-центральной Болгарии, на перекрестке между севером и югом, западом и востоком. Расстояние от Софии 233 километра, от Бургаса 174 километра, от Пловдива 104 километра. Муниципалитет занимает территорию площадью 1020 квадратных километров. Из них сельскохозяйственные угодья занимают 631 тысяч гектаров, лесные массивы 276 тысяч гектаров, населенные пункты 62,5 тысячи гектаров. Средняя высота муниципалитета составляет 357 метров, а в равнинной части она находится в диапазоне от 150 до 180 метров над уровнем моря. Высота горы достигает 895 метров. Это гора Марулей. Высота города Стара Загора составляет 169 метров над уровнем моря. Стара Загора граничит на востоке с муниципалитетом Нова Загора, на юго-востоке с муниципалитетом Раднево, на юге с муниципалитетом Опан и Димитровград, на юго-западе с муниципалитетом Чирпан, на северо-западе с муниципалитетом Братья, на севере с муниципалитетами Муглиш, Казанлык и Николаев, а на северо-востоке с муниципалитетом Гурково. В Старозагоре проживает 136 тысяч человек, и город является 6-м по величине в стране. История говорит о том, что городу 8 тысяч лет, и в нем есть улица Самара, а в Самаре есть улица Старозагора. В городе есть драмтеатр, оперный театр, кукольный театр, духовой оркестр и фольклорный ансамбль, а также, как вы уже догадались, есть множество различных археологических раскопок. В 15 километров от города есть Старозагорские бани и 4 винодельни. Старозагора является крупным узлом железных и шоссейных дорог. Через город проходит трансконтинентальный Босфорский экспресс, курсирующий между Стамбулом и Бухарестом. До города можно добраться как на поезде, так и на автобусе. Климат переходно-континентальный с влиянием Средиземного моря. Зима мягкая, среднегодовая температура составляет около 13 градусов. В среднем в январе плюс 1 градус, а средняя температура в июле плюс 24 градуса. И в общем-то, если вы уже многое посмотрели в Болгарии, то стоит посетить этот город на денек. В городе есть 69 отелей различного уровня. Ну, а мы выбрали этот. Вот такой номер мы получили за 150 лева. Дабл у них не было, мы получили только twin. Я не буду рассказывать про насекомых, которые мы обнаружили в номере. Но, как по мне, главная фишка этого отеля был лифт для авто, в который заезжаешь с проезжей улицы и выгружаешься на подземный паркинг. Тут Старозагора, конечно, удивила. Минус маленьких городов, что все очень рано закрывается. Мы приехали вечером, и в 8:30 вечера мы вышли поискать какой-то ресторан, чтобы поесть, и не нашли ни одного открытого ресторана. То ли это погода на них повлияла, то ли это праздники, и я не знаю. Но кроме механы на центральной улице, в
которую я категорически не рекомендую заходить, ничего не было открыто. Ну и еще один бич болгарских городов – это вот такие вот дороги, где-то в маленьких улочках. В данном случае это было недалеко от центра, что не очень приятно ходить туристам и вообще, в принципе, я думаю, жителям. Вот как пройти с колясками, с детьми, тоже непонятно. А вот позавтракать можно в этой кафешке на центральной улице, выпить кофе и попробовать неплохие десерты. Ну а мы покидаем Старую Загору и отправляемся в село Колина, которое находится в 7 километрах от Старой Загоры, для того, чтобы увидеть чудесное озеро. У меня пропал дар речи, когда я увидела все эти красоты. Ребята, погодные условия совершенно не балуют, но мы нашли такое классное место. И я даже пожалела, что мы тут не остановились, а остановились в городе. Поэтому, если вы будете проезжать мимо Старой Загоры, проезжайте. Остановитесь, я напишу, как называется это поселение. И тут шикарное озеро. Жалко, что камера не может это передать, все это великолепие. Тут туманы над горами, над холмами. И это сумасшедшее просто озеро, ну просто класс. Как спел Высоцкий в своей песне, лучше гор могут быть только горы. И каждый раз я в этом убеждаюсь. Для меня нет ничего лучше гор, лесов и озер. Представляете, как здорово приехать в это место, сесть на веранде с любимым напитком и все это лицезреть. Ух, обязательно вернусь сюда. Недалеко от этого волшебного места стоит еще одно село, и мы решили поехать и посмотреть, что там. И, видимо, Вселенная не хотела нас отпускать, и у нас пропал GPS. Мы заблудились, и немного поплутав по местности, застряв в узком лабиринте сельских тропинок, ох, надо было бы снять, как мы там разворачивались, но не хотелось пачкать ботинки в грязи. Но мы все-таки выбрались. И пока вы смотрите видеоряд, а я надеюсь, что вы еще смотрите, я подведу итоги о нашем путешествии. Болгария очень разнообразная страна. И неважно, живете вы здесь или путешествуете, она может восхищать и возмущать одновременно. Но в ней точно есть необъяснимая магия, и в ее великолепную природу нельзя не влюбиться. Напишите в комментариях, за что вы любите Болгарию. Я благодарна вам за лайк, подписку и комментарий. Желаю прекрасного дня. На этом все. Пока-пока.